Шановні телеглядачі, ви дивитеся момент істини у студії. Працює Тетяна Збараш. І сьогодні до себе у студію ми запросили Андрія Спередонова, депутата Хмельницької районної ради, аби він розповів, як все ж таки новий бюджет 2016 року та зміни до податкового кодексу позначаться на життєдіяльності цього району. Отож, доброго дня, Доброго дня. пане Андрію, дійсно ряд змін пішло до ряд змін визначили наші депутати народні, так Уряд, і основне з цих це все ж таки на сьогоднішній день тягар по відшкодуванню перевезень пільгових так впав на міські бюджети. Це основна із проблем, оскільки загалом Хмельницька районна рада його визначила так. Який шлях знайшли по, все ж таки, по вирішенню цієї ситуації? Добрий день. Касательно этого вопроса я хотел бы сказать следующее. То есть э, ситуация с перевозчиками, это всегда была ситуация достаточно острая, потому что денег, которые выделял э, государственный бюджет, катастрофически не хватало. На сегодняшний день подтвержденная задолженность государства перед перевозчиками за перевозки льготных категорий населения по Хмельницкому району составляет порядка 700 тысяч гривен. Которые, за рик, да? да, которые должны будут им возвращены при Благоприятных обстоятельств при делении свободных остатков бюджета за 2015 год. Это будет не раньше марта месяца. С учетом того, что в законе про государственный бюджет 2016 года вообще не было заложено субвенции, государственной субвенции на этот вид деятельности, Хмельницкая районная рада пошла немножко другим путем. Мы решили сделать адресную помощь каждому льготнику, который согласно своим документам имеет право на бесплатный проезд в в автобусах. Ну, кат категории, вы законодавством. Да, это категории, которые вызначены законодавством. На территории Хмельницкого района, по данным управления социальной защиты Хмельницкой районной администрации, проживает порядка 16 тысяч человек. С учетом того, что после проведения территориальной реформы на территории Хмельницкого района создалось 4 территориальных обедных громады, в, так сказать, в самой, самого Хмельницкого района осталось 13 сельских рад. Por... финансовому обеспечению было высчитано, что годные категории населения, которые находятся, живут, проживают на территории этих и сельских рад, мы можем выделить порядка 20-25 гривен. Хочу заметить, что территориальные громады, как их головы, так и депутаты категорически отказались давать какие-то деньги на оплату, не на оплату, а на вешкодувание перевозчикам этого провоза. Поэтому было сделано на следующим образом мы определили ту сумму денег которую Министерство районный бюджет может выделить для перевозок льготников Получилась цифра порядка 20 гривен эту цифру мы подняли на территориальные громады и территориальные громады участвует совместно в этой программе то есть они провели на день раньше сессии у себя и вызначили что каждый льготник который проживает на территории того или того ну, данной территориальной mm -hmm. громады будет получать адресную помощь в размере 20 рублей конечно это очень мало но если некоторые положительные моменты данного, данного решения. Во-первых, если взять э, в целом большая часть людей, проживающих в селах, практически нигде не пользуется транспортом. Особенно люди пенсионного возраста, которым 70, 80 и больше лет. То есть они практически не пользуются транспортом. Поэтому эти деньги, конечно, это копеечная сумма, но они в любом случае пойдут в помощь этим людям. Чму все ж таки відмовилося голови тактичної громад залишити так як було до того, відшкодовувати перевізникам? ну, адрес. потому что ситуация, я вижу эту ситуацию так, что эти территориальные громады были только что созданы. И головы территориальных громад, которые стали их возглавлять, они почувствовали себя небольшими удельными князями. То есть у них формируется бюджет отдельно от района. Субвенции на образование, на медицину идут непосредственно с государственного бюджета. И отдавать деньги, которые якобы к ним пришли, им не хочется, а они все хотели переложить на плечи района. С учетом того, что в стране идет война, все-таки есть большие проблемы с наполнением бюджета. Мы решили провести именно таким вот образом. И после проведения ряда консультаций и переговоров с головами территориальных громад было решено, что они будут адресно доплачивать своим жителям, которые пользуются этими льготными перевозками по 20 рублей в месяц. Целый на первый квартал? То есть да. вы эти кошки на первый квартал? Почему далее? чему лишь на первый квартал? На первый квартал этого года, то есть на первых три месяца, заложена сумма в общем по району с учетом территориальной грамоты 903 700 гривен. Из них 343 тысячи – это деньги непосредственно Хмельницкого районного бюджета, и 560 тысяч – это деньги территориальной громад. Мы имеем надежду, что после первого квартала может быть, все-таки бюджет и района Хмельницкого, и вообще и государственный бюджет будет пересмотрен в сторону увеличения, поэтому вполне вероятно, что какие-то субвенции именно на данный вид придут в Хмельницкий район. Поэтому было принято решение, по крайней мере, на три месяца в прошлой каденции я возглавлял постоянную комиссию с промысловой синергетики транспорта и звездку. И на протяжении пяти лет этот вопрос очень остро обсуждался во всех ну, сельских радах Хмельницкого района. Мы принимали решения и в пользу перевозчиков, и в пользу льготников. Я посещал массу судов по этим вопросам. То есть этот, эта проблема, она постоянно есть. Хочу напомнить, что перед Новым годом состоялась сессия горсовета в городе Хмельницком. И на Решением сессии 28 миллионов было выделено на погашение задолженности перевозчикам за перевозку льготных категорий населения. Но э, в Мининском существует такое предприятие, как коммунальное предприятие mm -hmm. электропастранс. То есть, по идее, бюджет города Хмельницкого с одного кармана приложил деньги в другой. Э, у нас нет такого предприятия. То есть э, у нас работают сугубо частные перевозчики, которые зашли согласно действующему законодательству через конкурсы, через тендера. Поэтому мы не можем их заставить возить людей. Безплатно, к тому же транспортне плечо совсем другою, ніж в Хмельницькому, качество дорожнього покриття і маршрутний трафік совсем інший, ніж в місті. Поэтому сума затрат на перевозку одного пасажира в Хмельницькому районі значна, ніж в місті. Скажіть, будь ласка, якщо все ж таки будуть субвенції дійсно з державного бюджету, чи будете ви надалі відшкодовувати перевізникам, чи все ж таки продовжити цю адресну допомогу просто в більших розмірах? Я так думаю, що. Над... Адресная помощь ⁇ это шаг вперед. Потому что, опять же, я хочу напомнить, что не все, получ... не все представители льготной категории населения пользуются постоянно транспортом. Одна бабушка ездит продавать три морковки, литр молока каждый день. Один дедушка ездит с одного села в другому в гости поиграть в домино, а люди, на которые ездят на работу, они всегда платили свои деньги. Соответственно, те люди, которые не ездят, они будут экономить эти деньги и использовать их в нуждах своей семьи, там и своего хозяйства. Поэтому я так думаю, что если это Найдет поддержку среди населення и понимания, по всій видимости, мы будемо далі использовать адресную помощь. Ну, это все будет зависеть от наповнення бюджета Хмельницького району. Як загалом ви оцінюєте зміни в податковому кодексі і загалом бюджет 2016 року, які власне субвенції з нього потрапили на Хмельницький район? Бюджет Хмельницького району на сьогоднішній день заставляє порядка 211... 211... 201 миллиона гривен. Это без учета бюджетов объединенных территориальных громад и еще без учета бюджетов тех сельских рад, которые остались в Хмельницком районе. То есть 13 сельских рад, которые в настоящий момент остались в Минском районе, не объединены. Они еще не подавали бюджет финансового управления Хмельницкой администрации, поэтому еще не полностью готовы. То есть это 201 миллион, это на только содержание коммунальных предприятий, на заработную плату и на установы, которые находятся под руководством Хмельницкой районной администрации, района Рады. Если брать изменения к податковому кодексу, то с одной стороны они могут быть восприняты как положительно бизнес сообщества с другой стороны они могут восприняты как отрицательно. И хочу остановиться на следующем, что реально, реально практически для людей это никак, ну, никак не отразится. Податок налог на, при, на прибыль, как был 18%, так он и остался. Податок с доходов физических осиб, то есть ПДФО, так сказать, 18% на уровне прошлого года. Единственное, что при уплате единого социального взноса сам работник он уже не будет платить 3,6%, как было в прошлом году. Даст ли это наполняемость бюджетом, я не уверен. Но с учетом того, что изменения к налоговому кодексу Кодексу, были проголосованы перед Новым годом, это не совсем стандартная процедура. Эти изменения должны были быть рассмотрены в Верховной Радой за полгода до принятия данного решения. Поэтому учитывать в действующем бюджете на 2016 год налоговые поступления по новому налоговому кодексу, я считаю, что не совсем корректно. Также я хотел отметить следующее, что на определенную несбалансированность бюджета, то есть это расхождение между доходной и расходной частью в бюджете. Например, в бюджете заложен рост внутреннего валового продукта ВВП в размере 2%, а уровень инфляции 12%. При этом почему-то предполагается увеличение доходной части бюджета на 16,7%. Как это будет в цифрах, ну, я, например, не могу себе представить. То есть это реально несбалансированные цифры. Ну, будем видеть в дальнейшем, как оно будет происходить. Кроме всего прочего, достаточно проблематичный бюджет в том, что практически все социальные программы, которые раньше финансировали за счет государственного бюджета, они все были переложены на, местные, на уровень местных советов. Но никакого финансового подкрепления под это не было дано. Поэтому Думаю, що дато з то обращення в Верховної Раді і президенту, яке ми приймали на цій сесії, знайде какое-то відображення. сліді ряда народних депутатів, вони піддержать наше обращення угу. тож дійсно, що можете сказати з приводу проходить зараз, як вже говорите, реформа децентралізації, вже об'єдналася багато сіл. Чи реально на сьогодні із змінами, які є в бюджетах, так чи реально сьогодні втілити ті перспективні плани, яка які кожна? территориальная громада подавала на вашу думку ситуация следующая некоторые территориальные громады имеют даже излишки налоговых поступлений. То есть, например, Сашанская объединенная территориальная громада в Кельнинском районе, с нее даже сняли часть субвенций, потому что у нее был перенадходжение угу. бюджетных средств. То есть, многие территориальные громады действительно они будут иметь достаточное количество средств для того, чтобы иметь какие-то свои бюджеты развития. Это будет зависеть от многих причин. От наполняемости, например, бюджета территориальных громад. Хочу зрителям напомнить, что согласно финансовой децентрализации, очень часть, определенная часть налогов которая раньше уходила в Киев, она остается на местах. Например, это 60% от налога податка дохода на физичные оси. Кроме того, в бюджете местных территориальных громад остаются акцизы. Это акциз на алкоголь, на, на табак и на топливо. Если территориальная громада у себя на территории имеет какое-то определенное количество автозаправочных или газозаправочных станций, соответственно, акциз от продажи этого вида топлива идет в бюджет данной территориальной громады. Поэтому при, так, при такой ситуации вполне возможно, что некоторые территориальные громады будут выглядеть гораздо богаче, то есть они смогут э, развиваться в какой-то степени, то есть делать осветление, все, ремонтировать дороги, вкладывать деньги, допустим, в капитальное строительство объектов инфраструктуры, а некоторые будут находиться, в общем, не совсем, так сказать. Еще порадовать, это прикладу Кадудисну Руссушанская территориальная громада, в них там все нормально, у них выстачает коштів а аут. От... Лісогранівецька там ситуація, ну тобто їм коштів не вистачає. Що порадити тим територіальним громадам? Можливо, як можна на сьогоднішній день до себе більше підприємців, інвесторів, власне, які, які рецепти, що можна зробити що на сьогодні, або все ж таки покращити життя у тих територіальних громадах, де на сьогодні коштів не вистачає. Насчет Лесогриневецкой территориальной громады. Я представляю леса, интересы Лесогриневецкой территориальной громады в Министерстве районной рады, потому что я избирался по селам Гнатовцы, Маломолинцы и Аркадьевцы. Действительно, 14 сел, это 8 сельских рад, объединились в одну территориальную громаду. Реально, когда составлялся план перспективного развития этой территориальной громады, Согласно методичке, которую нам спустили с Министерства регионального развития, э, лесовые хреневцы и пашковцы не должны были входить в эту территориальную громаду по причине того, что они находились по другую сторону центральной дороги. Uh -huh. Но головы сельских рад решили, что им так будет лучше. И на сегодняшний момент мы имеем следующие, следующие коллизии. То есть Стувчинцы. На территории Стувчинецкой сельской рады находятся четыре автозаправочных станции. Соответственно, спроможно-спроможно громад. Это село было. Сейчас к нему присоединили много других территориальных громад. На территории этих громад... На Территориаль этих сельских рад, то есть в настоящий момент это уже объедная территориальная громада, находятся школы малокомплектные, находятся садики, находятся объекты инфраструктуры, которые практически не функционируют, но финансируются с бюджета. Значит, в первую очередь, надо пересмотреть затратную часть и определиться, что мы можем оптимизировать, что мы можем закрыть, что мы можем минимизировать, какие затраты мы должны понести при данном виде реорганизации. Второе. Я считаю, что многие территориальные громады, точнее, головы территориальных громад, получив, так сказать, управления в свои руки, они начали формировать достаточно раздутые штаты. И не факт, что бухгалтер среднестатистической сельской рады, на территории которой насчитывалось там тысячу или две тысячи людей, в состоянии быть бухгалтером такой большой территориальной громады. совсем другие функции, совсем другие должны быть для этого уровни знаний. Насчет привлечения инвестиций. Ну, сейчас идет работа. Мы еще в прошлой каденции я входил, создавал, вход... создал и входил в группу под названием «Предприемцы Прибужа». Мы еще в прошлой каденции высказывали такое мнение о том, что люди, которые, точнее предприятия, которые осваивают бюджетные средства на территории Хмельницкого района, они должны быть иметь Хмельницкую регистрацию, регистрацию Хмельницкого района. Для чего это делается? Для того, чтобы налоги шли в Хмельницкий бюджет, соответственно, платили заработные платы, платились налоги и наполнялся каким-то образом наша общая копилка. В настоящий момент та же самая ситуация, мы пытаемся ее дальше лоббировать. Uh, e... В настоящий момент ведется ряд переговоров с иностранными инвесторами, которые заинтересованы в вхождении в Хмельницкий район. Планируется создание перспективного инвестиционного паспорта в Хмельницком районе. Для этого надо провести ревизию свободных земель, ревизию старых промышленных предприятий, которые еще остались со времен Советского Союза. И по возможности делать какие-то, даже на местном уровне, делать какие-то льготы по тем же самым налогам для предприятий, которые пытаются ну, работать у нас на территории. И еще раньше мы обращались с такими вопросами, например, в Держком зем. Почему, допустим, у нас считается, что Хмельницкий – это аграрная область. да? И самое ценное, что у нас есть – это земля. То есть земля, которая приносит щедрый урожай, люди с нее зарабатывают деньги. Например, ценностная стоимость стоит 25 или 26 тысяч гривен в гектар. А земля промышленного назначения, на котором ничего нельзя сделать, кроме того, как построить какой-то дом, но ну, не дом, я имею в виду производственное помещение, стоит в разы дороже. Эти вопросы неоднократно поднимались, и получается, что, например, на сегодняшний момент оценочная стоимость одного гектара земли промышленного предназначения порядка 160 тысяч гривен. Mm -hmm. То есть разбежность в суммах в большие разы. И никто не может сказать, почему такой метод оценки остался нам от прошлых так сказать, попередников. И для того, чтобы людям что-то предлагать, мы должны знать, что мы можем им дать. Як ми можемо приліч, як ми можемо заінтерісувати для того, щоб вони працювали на території нашого району? Дійсно, якщо ми вже заділи тему підприємств, на фоні усього цього так у нас все ж таки продовжуються на сьогоднішній день військові дії, і конфлікт також продовжується між Росією і Україною. У зв'язку з цим Росія закрила свої кордони для нашої продукції, ряд так вже ряд продукції вже не може потрапити на територію Росії. Власне, закрив. Лися ринки, але на фоні цього не поступили так. Розумію, нових ринків. Ви, як представник підприємців, так от у вас також є підприємство. Що можете сказати? чи важко важче стало працювати? Чи які шляхи ви вирішуєте? Тому що дійсно, якщо працюєте ви, то наповнюється бюджет. Ну тобто, тут, тут така йде цепна реакція. Це колосу экономики так званый так что сегодня? Э, ну здесь не совсем корректно говорить, что Россия закрыла полностью рынки нам. Во-первых, она закрыла рынки на некоторые позиции именно да, например... продуктов продуктов угу. питания. На все остальное она ввела новые налоговые барьеры. Что это значит для предприятий? То есть э, вы действительно говорите правильно, что очень много предприятий, которые находятся на территории Хмельничины, они были заточены изначально под экспорт на российскую федерацию. Если взять такие предприятия, как Масло Сырбаза Хмельницкая, завод Новатор, электроаппарат и в том числе мое предприятие. Которые производят металлоконструкции, мы тоже экспортировали через значительную часть своей продукции в Российскую Федерацию. С 1 января действительно вступили, вступили в силу новые законы как с одной стороны, так и с другой. И на сегодняшний день, допустим, на такую. На такую продукцию, которую производит мое предприятие, это металлоконструкция промышленного назначения. пошлина составляет 11,8%, плюс 18% НДС а в сумме это получается 30%. То есть я мало уверен, что в этом году мы сможем что-то экспортировать в Российскую, в Российскую Федерацию. Что касается остальных рынков, то есть, первое, все знают, что с 1 января 2016 года у нас начала действовать зона свободной торговли с Европой. Но хочу отметить то, что мы пустили европейские товары к нам, потому что они соответствуют всем там, требованиям, ГОСТам и вымогам. Но наши товары, особенно промышленного назначения, и плюс еще часть товаров, продуктов питания, именно товары с высокой добавленной стоимостью. Я хочу отметить, это не сырье, а товары с высокой добавленной стоимостью, они практически не представлены в Евросоюзе. Из, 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 из этого возникает будет возникать опять же определенный дисбаланс платежных поступлений. И как из него выйти, пока в общем нету каких-то определенных... Можливо, є вже сьогодні якісь напрацювання із країнами сходу. Що там? Тобто, якщо не європейський ринок, можливо, якісь інші як чи шукаєте якісь з даної ситуації Я, як руководитель підприємства, іщу постійно. выход из создавшейся ситуации. У меня в этом году уже было проведено ряд встреч с представителями словацкого и чешского бизнеса. Мы проводим, помимо Российской Федерации, экспортировали свою продукцию. Это Молдова, Албания, Сербия, Македония, частично Польша и частично Германия. Но соответствие, у нас нет соответствия ГОСТам и стандартов Украины и Евросоюза. Поэтому возникает какая-то определенная правовая коллизия. И многие наши так сказать, партнеры, которые представляют страны Евросоюза, они бы хотели покупать нашу продукцию, но при учете того, что мы купим у них материал, переработаем здесь и отправим им обратно. Mm -hmm. С учетом всех логистических затрат, налоговых, это получается доход плюс-минус ноль. Uh -huh. То есть смысла в этом большого я не вижу. Для того, чтобы убедить, что у нас, допустим, наш металлопрокат, из которого мы делаем свою продукцию, такой как у них, у нас это не получается по причине того, что у нас разные требования, разные ГОСТы. Я зрозуміла дійсно прийшла остання сесія, повертаючись до роботи депутатської. Так, прийшла остання сесія у вас вчора, якщо я не помиляюся. Так перепрошую, десь чотирнадцятого числ ні, 13, числа 13 грудня відбулася остання сесія Хмельницької районної ради. Ряд питань вирішено. Так, це і ми вже говорили про відшкодування перевезень пільговим категоріям населення. Так ще там було подання. Президенту, так, зміни до бюджету, уряду, що саме, що за да. були подання, які основні, на що робили наголос? Чому вирішили все ж таки то подання робити? Да, я хочу вернуться. К тому, о чем мы говорили, почему, допустим, вот мы принимали эту программу на три месяца программу да, да. по видшкадуванию, то есть адресной помощи. Значит, на последней сессии, которая произошла, прошла 13 -го числа, мы принимали субвенцию, увеличивали расходную и доходную часть районного бюджета почти на 60 миллионов. То есть это произошло с тем, что нам пришла с государственного бюджета пришла субвенция, которую мы должны были освоить для того, чтобы в дальнейшем распределить ее жителей Хмельницкого района. Поэтому, может быть, во втором квартале такое тоже будет, поэтому это было принято на три месяца. Это первое, это дополнение к тому, что мы говорили. Mm -hmm. В чем заключается суть данного звернания? Как я уже говорил, то есть это изменения к податковому кодексу, которые должны были за полгода до момента его вступления, быть э, проголосованы Верховной Радой. Это несбалансирование доходной и расходной части бюджета. Это слезание всех социальных льгот и переложение социальные гарантии на плечи местных советов, которые не подкреплены никакими финансовыми поступлениями. Это снижение, снижение медицинской субвенции в разы. Это увеличение светянской субвенции всего на 3%. То есть это реально школы, многие малокомплектные школы, они и так будут закрываться. То есть это реально бюджеты выживания. Из-за этого было в этом звернении изложено 8 пунктов. По всем этим вопросам, которые я освещал, то есть в том числе это и затраты на льготных перевозчиков, это и школы, это и больницы, это и несбалансированность указания на несбалансированной части расходной и доходной части бюджета, это и непринятие налогового, ну, Правомірна правомірних ізміннякнологому кодексу і всього остальної з приводу лікарні також на останній сесії була передана Чорноострівська районна лікарня, так на Чорноострівську територіальну громаду. Власне залишилося у вас в підпорядкуванні Хмельницька районна лікарня. Так чому, чому передали? Чи вистачить коштів у цій територіальній громаді? Що там? Що з, якщо за освітою більш менш зрозуміло, так що там коштів, що з медициною? Ну, з теж не зрозуміло, роз, По одной простой причине, тому що школи ми передали на баланс територіальних громад, а педагоги вони остались введені в притулкування в, в освіти Хмельницької адміністрації. Возникає uh -huh. така обыкновенная колізія, да? То тобто есть школи є, Хто нету. їм платити зарплату? То есть, это теж еще идут ну, спори, разногласия между головами территориального громада и Хмельницької районної ради. также видела мы Что касается медицины, на балансе Хмельницкой районной рады изначально, как оно планировалось, должно было остаться, то есть на санитарная допомога по МСД. То есть часть этих ФАПов, так сказать, и клиник амбулатории семейного лекаря, они были переданы на баланс объединенных федеральных громад. Центральная районная больница, которая находится у нас в городе Хмельницком на Львовском шоссе, она должна была полностью финансироваться с областного бюджета. После того, как произошли некоторые там изменения в законодательстве и финансировании, она обратно вернулась на баланс Хмельницкого района. В настоящий момент порядка 17 миллионов заложено на эту больницу. То есть это реально даже не режим выживания, а режим даже не сохранения. не знаю, как это назвать, но этих денег практически ни на что не будет хватать. Это плюс с учетом того, что многие территориальные, четыре территориальные громады выделили определенные субвенции на медицину. С чем это было связано? Потому что первичный уровень медицинской допомоги это следующий. То есть человек обратился в ФАП, фельдшер его посмотрел и направил его в Минскую центральную больницу. Минская центральная больница уже сделала какой-то осмотр и начинает его лечить. То есть, реально территориальная громада должна в Минскую больницу заплатить какие-то деньги для mm -hmm. того, чтобы избежать вот этих вот перегона денег назад вперед. Было принято решение, что часть медицинских субвенций, которые причины территориальная громады, они будут переданы в Минскую районную раду на содержание этой больницы. Что касаемо решения принятия о передаче на баланс Черноостровской территориальной объединенной громады больницы, оно тоже было обусловлено рядом рядом объективных. Ну, ну, и в том числе и субъективных э, причин. Первое – это катастрофическая нехватка денег в, в бюджете Хмельницкого района. То есть, э, те, та медицинская субвенция, которая пришла на Черноостровскую территориальную громаду, часть из нее, эти деньги были переданы на Хмельницкий район для содержания Хмельницкой районной больницы, а остальные деньги будут распределены между на содержание ФАПов, которые существуют на этой территории, и также 3,5 миллиона заложено в бюджете на финансирование этой больницы. Э, как оно будет происходить? По всей видимости, будет сокращение количество койко-мест, потому что это не... У нас сейчас вводятся определенные, определенные нормы, согласно которым мы должны формировать фонд койко-мест в медицинских учреждениях. То есть это из, из расчета 10 тысяч, на 10 тысяч населения должно быть порядка 60 койко-мест. Но с учетом того, что, допустим, Черный остров находится достаточно близко от Кмельницкого, то э, я думаю, что не имеет смысла держать такое количество койко-мест. Их можно сделать там 40-35, там 35, остальные деньги реально пустить в развитие медицины в данной территориальной громады. То есть для, для территориальной громады это большой плюс. Будет ли это большой плюс для головы территориальной громады, которая по совместительству является врачом, я еще не знаю. Вполне возможно, у него сыграли какие-то амбиции, и он хотел показать, что все-таки он сможет сберечь больницу, в которой он работал долгое время. Но ну, время только покажет, как это будет происходить. Что в планах? Когда наступит сессия, что еще планируете сделать? Ну, ряд программ действует на территории Хмельницкого района еще с прошлой нашей каденции. И многие программы, они будут доприниматься. То есть программы социального развития нашего района и программы, я так думаю, что будут программы определенные. Вот мы сейчас работаем над программами индустриализации Хмельницкого района, привлечения иностранных инвестиций. Программы, которые направлены на улучшение материально-технической базы школ. То есть я думаю, что в ближайшее время, например, вот я работаю над программой, то есть я постоянно помогал школам, ну, так сказать, управлению и школам я на протяжении нескольких лет организовывал ряд конкурсов для одаренных детей. И мы их потом совместно там, с моими партнерами финансировали для поездок на Олимпиады и для остальных всех целей. То есть будут введены ряд осветянских программ, которые будут у нас действовать. Вот. И Я так думаю, що в районі все буде хорошо. Так да буде на то сподіватися. Я вам дякую за сьогоднішній ефір. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що сьогодні в нашій студії був Андрій Спередонов, депутат Хмельницької районної ради. Ми ж з вами прощаємось.